Вы любите свою кошку, но некоторые ваши привычки медленно разрушают ее здоровье и психику. Большинство владельцев совершают эти ошибки ежедневно, не подозревая о последствиях. 17 вещей, которые нужно прекратить делать со своей кошкой прямо сейчас. Первое. Целовать кошку в нос постоянно. Ваш поцелуй в нос кажется проявлением любви, но для кошки это агрессивное вторжение. Нос кошки – это суперкомпьютер с 200 миллионами обонятельных рецепторов. Ваше дыхание обрушивается на него как ураган запахов, перегружая сенсорную систему. Кофе, который вы пили, зубная паста, остатки обеда – все это бьет в чувствительный орган. Кошка отворачивается не из вредности, а потому что вы причиняете ей сенсорный дискомфорт. Близкое приближение лица воспринимается как угроза в животном мире инстинктивно. Хищник приближает морду перед атакой. Ваша кошка помнит это генетически. Стресс от таких поцелуев накапливается и влияет на поведение со временем. Кошка становится нервной, избегает близкого контакта, прячется при вашем приближении. Бактерии с ваших губ попадают на слизистую носа и могут вызвать инфекции. Герпес человека не опасен для кошек, но другие микроорганизмы вполне. Любите кошку по-другому. Медленное моргание говорит «я люблю тебя» на кошачьем. Почешите подбородок или за ушами. Это приятно и безопасно для всех. Второе. Будить кошку ради игры или ласки. Кошка спит 16-20 часов в сутки, и каждый час важен для здоровья. Вы видите милый пушистый комочек и не можете удержаться от того, чтобы потрогать. Но прерванный сон разрушает циклы восстановления организма и мозга кошки. Во время глубокого сна происходит регенерация клеток и укрепление иммунитета. РЭМ-фаза нужна для обработки информации и психического здоровья. Хронический недосып делает кошку раздражительной, агрессивной, склонной к болезням. Исследования показывают, что невыспавшиеся кошки живут значительно меньше. Ваше желание поиграть может подождать до естественного пробуждения питомца. Кошка сама придет, когда проснется и захочет внимания в свое время. Если кошка спит в неудобном для вас месте, не двигайте, обойдите. Создайте тихие уголки, где никто не побеспокоит сон вашего питомца. Уважение к кошачьему сну – это уважение к здоровью и долголетию. Ваша любовь проявляется в том, чтобы дать покой, когда он нужен. Третье. Кричать на кошку за проступки. Крик на кошку не работает как воспитательный метод вообще никак. Кошки не связывают ваш гнев со своим поведением, если прошло больше секунды. Вы кричите за лужу на ковре, а кошка думает, что вы просто сумасшедший. Она не помнит, что сделала 10 минут назад, и не понимает причину агрессии. Крик – это стресс, который разрушает доверие между вами необратимо. Кошка начинает бояться вас, а не своего поведения, которое вам не нравится. Страх ведет к большему количеству проблем. Метки, агрессия, болезни от стресса. Каждый крик откладывается в памяти как травма и накапливается годами. Кошка, которую часто ругают, становится забитой или наоборот агрессивно защищается. Вместо крика уберите возможность нежелательного поведения. Профилактика работает. Позитивное подкрепление хорошего поведения эффективнее наказания за плохое. Кошки прекрасно обучаются через награды и игнорирование нежелательных действий. Терпение и понимание кошачьей психологии дают лучшие результаты, чем крики. Четвертое. Носить кошку на руках против воли. Кошка вырывается, а вы держите крепче, думая, что она привыкнет. Это не работает. Вы только усиливаете стресс и страх перед руками. Принудительное удержание для кошки равносильно захвату хищником в дикой природе. Инстинкт кричит вырваться или умереть. Это не капризы, а выживание. Кошка запоминает, что ваши руки означают потерю контроля и опасность. В следующий раз она убежит при попытке взять даже для ласки. Доверие разрушается каждым принудительным удержанием против воли животного. Некоторые кошки любят сидеть на руках, но это должен быть их выбор. Предложите руки и подождите. Кошка придет сама, если захочет. Уважение к личным границам кошки укрепляет связь, а не разрушает. Котята, которых часто держат насильно, вырастают в кошек, избегающих контакта. Травма раннего возраста остается на всю жизнь и не лечится. Позвольте кошке контролировать физический контакт и получите любящего питомца. Пятое. Оставлять включенный телевизор для компании. Вы думаете, что телевизор развлекает кошку, пока вас нет дома? На самом деле мерцание экрана и резкие звуки создают хронический стресс. Кошки видят изображение иначе. Для них это странное мельтешение света. Частота обновления экрана воспринимается как мигание, а не плавная картинка. Звуки телевизора непредсказуемы. Громкие эффекты пугают спящую кошку. Она не понимает источник звука и не может определить угрозу или ее отсутствие. Постоянный фоновый шум не дает нормально отдыхать чувствительному слуху. Кошачий слух улавливает частоты, которые вы не слышите от электроники. Высокочастотный писк телевизора раздражает кошку часами, пока вас нет.
Тишина гораздо лучше для кошки, оставленной дома одной. Или спокойная музыка для кошек. Да, такая существует и работает. Специальные частоты и ритмы успокаивают кошачью нервную систему, научно доказано. Выключите телевизор и дайте кошке отдохнуть в естественной тишине. 6. Использовать пульверизатор с водой как наказание. Брызгать водой в кошку за плохое поведение кажется безобидным и эффективным. На самом деле это разрушает отношения и не учит ничему полезному. Кошка не связывает воду с поведением, только с вашим присутствием рядом. Она научится не делать это при вас, но продолжит, когда вы уйдете. Единственный результат – кошка начинает бояться вас и ваших рук. Вода – это стресс и унижение для животного, которое ненавидит быть мокрым. Некоторые кошки развивают фобию воды и перестают пить достаточно жидкости. Обезвоживание ведет к проблемам с почками, главной болезни домашних кошек. Связь между пульверизатором и почечной недостаточностью не очевидна, но реальна. Альтернатива – уберите доступ к нежелательному объекту физически. Двусторонний скотч, фольга, закрытые двери работают лучше воды. Позитивное подкрепление альтернативного поведения решает проблемы надолго. Выбросите пульверизатор и найдите гуманные методы коррекции поведения. 7. Кормить сразу после пробуждения кошки. Кошка просыпается и сразу получает еду, вы создаете опасную ассоциацию. Питомец понимает, что пробуждение равно еде и начинает будить вас раньше. 4 утра, 3 утра, 2. Кошка экспериментирует с временем подъема. Вы встаете и кормите, чтобы поспать. Кошка запоминает, что метод работает. Через месяц вас будят в час ночи, и вы не понимаете, что сами создали проблему. Кошки прекрасно обучаются манипулировать расписанием хозяев через еду. Решение – кормите через 30-60 минут после своего пробуждения. Разрыв связи между вашим подъемом и едой убирает мотивацию будить. Автоматическая кормушка по таймеру полностью решает проблему утренних побудок. Кошка ждет звука кормушки, а не вашего пробуждения для завтрака. Перенастройка занимает 2-3 недели терпения, но результат постоянный. Ваш сон станет крепче, а кошка не менее накормленной. Маленькое изменение привычки решает большую проблему навсегда. 8. Позволять кошке кусать руки в игре. Котенок кусает пальцы, и это мило. Взрослая кошка рвет руки до крови. Вы сами научили ее, что руки – это игрушка и добыча. Каждая игра с руками укрепляет ассоциацию. Человеческая плоть для охоты. Кошка не различает игру и агрессию, когда дело касается движущихся пальцев. Гости приходят, протягивают руку для знакомства и получают атаку. Вы объясняете, что кошка играет, но следы зубов говорят об обратном. Кошачьи укусы опасны, бактерии из зубов вызывают серьезные инфекции. Госпитализация из-за кошачьего укуса – реальность, а не страшилка. Переучить взрослую кошку сложнее, чем изначально научить правильно. Используйте игрушки на палочке, мячики, мышки, что угодно, кроме рук. Если кошка кусает руку, замрите и игнорируйте, не отдергивайте. Отдергивание похоже на движение добычи и провоцирует атаку. Полное игнорирование показывает, что игра окончена при укусе. 9. Ставить миску рядом с лотком. Кошка не ест рядом с туалетом, это инстинкт, а не капризы. В природе хищники не едят там, где испражняются, из гигиенических соображений. Запах лотка отбивает аппетит, даже если вам кажется, что он чистый. Кошачий нос в 1000 раз чувствительнее, она чувствует то, что вы не замечаете. Еда рядом с туалетом снижает аппетит и потребление воды. Хроническое обезвоживание ведет к мочекаменной болезни и проблемам с почками. Кошка может терпеть и не ходить в лоток, если еда слишком близко. Задержка мочеиспускания вызывает цистит и инфекции мочевыводящих путей. Миски и лоток должны быть в разных комнатах в идеале. Минимальное расстояние 3-5 метров, если комната одна. Вода должна стоять отдельно от еды, кошки предпочитают это. В природе вода рядом с добычей может быть заражена, поэтому инстинкт. Разнесите зоны питания и туалета для здоровья вашего питомца. 10. Чесать живот, когда кошка показывает его. Кошка лежит на спине с открытым животом, и вы тянетесь почесать. Через секунду когти впиваются в руку, и вы не понимаете, что произошло. Открытый живот – это знак доверия, а не приглашение к прикосновению. Кошка показывает, что чувствует себя безопасно рядом с вами. Это уязвимая поза, и прикосновение воспринимается как атака на слабое место. Инстинкт заставляет защищаться мгновенно. Отсюда когти и зубы. Вы наказываете кошку за то, что она доверилась и показала уязвимость. В следующий раз она не будет показывать живот. Доверие разрушено. Некоторые кошки терпят прикосновение к животу, но это исключение. Большинство терпят секунду-две, потом срабатывает инстинкт защиты. Не трогайте живот без явного приглашения и долгого привыкания. Почешите голову или щеки – безопасные зоны, которые кошки любят.
Уважение границ укрепляет доверие лучше любых прикосновений. 11. Игнорировать изменения в поведении кошки. Кошка стала меньше есть, но вы думаете, что она просто капризничает. Кошка прячется больше обычного, но вы заняты и не замечаете. Кошка перестала прыгать на любимое место, но вам некогда анализировать. Каждое изменение поведения может быть симптомом серьезного заболевания. Кошки скрывают боль и слабость инстинктивно до последнего момента. В природе больное животное становится добычей, поэтому нельзя показывать слабость. Когда кошка явно показывает, что ей плохо, болезнь уже запущена. Ранние симптомы незаметны человеку, который не знает, на что смотреть. Изменение аппетита, активности, привычек, вокализации – все имеет значение. Записывайте изменения и показывайте ветеринару при осмотре. Регулярные чекапы 2 раза в год обнаруживают проблемы рано. Кошка не скажет, что болит. Вы должны научиться читать сигналы. Внимательный хозяин продлевает жизнь питомца на годы, буквально. 12. Использовать эфирные масла в доме. Ароматерапия и диффузоры с эфирными маслами отравляют вашу кошку медленно. Кошки не имеют ферментов для метаболизма многих соединений в маслах. Вещества накапливаются в печени и вызывают токсическое повреждение со временем. Масло чайного дерева, эвкалипт, цитрусовые, мята особенно опасны для кошек. Даже испарения в воздухе оседают на шерсти и слизывают при вылизывании. Симптомы отравления – слюнотечение, рвота, тремор, потеря координации, слабость. К моменту появления симптомов повреждение печени уже значительное. Многие случаи печёночной недостаточности у кошек связаны с аромамаслами. Вы не связываете диффузор с болезнью кошки через полгода. Ветеринары все чаще предупреждают об этой скрытой опасности. Уберите все эфирные масла из дома с кошкой полностью. Никакие безопасные варианты не существуют. Все масла потенциально токсичны. Проветривание лучше химических ароматизаторов для здоровья всех. 13. Оставлять окна открытыми без сеток. Синдром высотной травмы у кошек – это реальный медицинский диагноз. Кошки падают из окон регулярно, особенно весной, когда окна открываются. Они не рассчитывают расстояние или отвлекаются на птицу и теряют равновесие. Миф, что кошки всегда приземляются на лапы, работает только частично. С высоты 2-3 этажа кошки не успевают сгруппироваться. С большой высоты удар слишком силен даже для идеального приземления. Переломы, повреждения внутренних органов, смерть – ежедневные случаи в ветклиниках. Кошка может сидеть на подоконнике годами и однажды упасть случайно. Москитная сетка не выдерживает вес кошки, нужна специальная антикошка. Металлическая сетка крепится надежно и выдерживает прыжки и давление. Стоимость сетки – ничто по сравнению с операцией или потерей питомца. Застекленный балкон без щелей – тоже решение для безопасного свежего воздуха. Не надейтесь на осторожность кошки, защитите ее от самой себя. 14. Покупать закрытый лоток, чтобы скрыть запах. Закрытый лоток кажется хорошей идеей, запах остается внутри. Но для кошки это газовая камера концентрированного аммиака. Вы открываете крышку раз в день, а кошка дышит этим каждый визит. Аммиак из мочи раздражает дыхательные пути и слизистый глаз. Кошки начинают избегать лоток и искать альтернативные места. Ваш ковер и диван становятся туалетом, потому что там можно дышать. Вы ругаете кошку за то, что сами создали невыносимые условия. Закрытый лоток также ограничивает позу и движения во время процесса. Кошки предпочитают видеть окружение и иметь пути отступления. В природе уязвимый момент дефекации требует обзора для безопасности. Закрытый лоток вызывает стресс у многих кошек незаметно для хозяев. Открытый лоток с хорошим наполнителем контролирует запах достаточно эффективно. Убирайте лоток чаще, вместо того, чтобы прятать проблему за крышкой. 15. Наказывать за метки, не разобравшись в причине. Кошка начала метить территорию, и вы думаете, что она вредничает назло. Метки – это всегда сигнал о проблеме, а не плохое поведение. Стресс, болезнь, территориальная тревога, появление конкурента – причины разные. Наказание усиливает стресс и увеличивает количество меток в ответ. Порочный круг раскручивается: больше наказаний, больше стресса, больше меток. Медицинские причины игнорируются, пока вы воюете с поведением. Цистит, мочекаменная болезнь, диабет могут проявляться метками. Кошка пытается сказать, что ей больно, а вы ругаете ее. К ветеринару нужно идти при первых признаках меток вне лотка. Исключите болезнь, потом разбирайтесь с поведенческими причинами. Новый питомец, ремонт, переезд, изменение расписания – стрессоры для кошки. Феромоновые диффузоры и увеличение ресурсов помогают при территориальном стрессе. Понимание причины решает проблему, а наказание усугубляет. 16. Стричь усы для красоты или порядка? Усы кошки – это не украшение, а жизненно важный сенсорный орган.
Вибрисы содержат нервные окончания и помогают ориентироваться в пространстве. Кошка определяет размер отверстий и расстояние с помощью усов. Без усов кошка теряет координацию и становится неуклюжей. Она врезается в мебель, падает, не может рассчитать прыжки. Пространственная дезориентация вызывает сильный стресс и страх. Кошка без усов не чувствует себя в безопасности в собственном доме. Настроение движения воздуха ощущается усами, приближение объектов. В темноте усы заменяют зрение и позволяют охотиться. Отрезанные усы отрастают, но это занимает месяцы страданий. Груминг-салоны иногда подстригают усы для эстетики. Запрещайте. Дети могут отрезать усы, не понимая последствий. Объясняйте. Никогда не трогайте усы кошки. Это не волосы, а орган чувств. 17. Давать молоко как лакомство регулярно. Образ кошки с блюдцем молока – это миф, который вредит здоровью. Большинство взрослых кошек не переносят лактозу, у них нет нужного фермента. Молоко вызывает диарею, вздутие, боли в животе у лактозонетерпимых. Вы думаете, что балуете, а на самом деле вызываете страдания. Котята пьют молоко матери, но после отлучения способность переваривать исчезает. Это нормальный процесс для всех млекопитающих, включая большинство людей. Кошка пьет молоко, потому что оно вкусное и жирное, а не потому что полезное. Удовольствие от вкуса не означает, что продукт подходит для пищеварения. Хроническая диарея обезвоживает и нарушает всасывание питательных веществ. Кошка может выглядеть здоровой, но недополучать необходимые элементы. Специальное кошачье молоко без лактозы существует как редкое лакомство, но вода и качественный корм – это все, что нужно кошке ежедневно. Откажитесь от молока и подарите кошке здоровое пищеварение.